извини. Потому что я не понял. Ты что мне голубому берету отказываешь? Ты мне танкисту подводнику бронетанковой кавалерии отказываешь? Я не понял. Может, ты что-то не увидел, а? Ты на банки мои глянь! Видишь, у меня вся тело такая. Видишь, у меня за плечами, а? 10 прыжков с парашютом. 11-й затяжной. Страшно затяжно. Парашют не раскрылся. Разбился я в лепеху, в коровью. От нее и самортизировал. Хорошо, что высота была небольшая, всего 5000 миллиметров. Врачи меня по частям собирали. По элитным частям. Брахлами держим. Я знаю, ну, что сидишь, я не понял. Мы танцуем или нет? Не, ну ты глянь, меня же от тебя ведет, а? Ну, да ты не смотри на рост. Ты смотри на уровень подготовки. Ты граблю мою видела? Ты эту кувалду видела? Ничего особенного. Да я одним ударом 5 кирпичей. Ха! В кровь. Ну, в смысле, в пыль. Зубцы на кремлевской стене видела? Моя работа, блин. Ну что, мы танцуем или нет? Ну ты что, смерти не боишься, в самом деле, я не понял. Ты что, меня боишься? Ты меня, старика, боишься? Дочь, я ж дед. Без 5 минут, дембил. Я уже 2 года на пузе, по горячим точкам Африки. Меня начальство, знаешь, как уважает. Калюня, говорят, это они меня ласково. Извини, я не пристался, а держи краба. Не бойся, само боюсь. Меня, между прочим, Серегой кличут. Сачка за испуг. Ты не смотришь, что начальство Калюня кличет. Сироня звучит не ласково. А я ласковый, понимаешь? Хоть через бедро кину, а хоть через голову, мне все равно. Улетишь, обещаю. Да ты пойми, любовь моя, сопротивление бесполезно. Ты окружена. Мертвое море, знаешь? И я убил, блин. Иди на меня, не бойся. Я поведу тут, чего ты? Ну ты глянь, а? Зинура, так с военными нельзя. Что-то ты не представилась, тебя как зовут? Мне все равно, у меня Зина любимое имя, понимаешь? Зинура! Зинура! Запомни, шанс дается только раз. Да ты глянь, сколько в зале работы, я же по рукам пойду, все. А что вы думали? Время такое. Ну, Зинуля, я не прощаюсь. Я прощаю. Балтийцы не обижаются, балтийцы мстят, все.